Снова всем привет! Как мы видим, очередной пакет из Поднебесной. Пакет пришел очень быстро. Вес пакета 250 грамм. Давайте аккуратно заглянем внутрь. По ощущениям очень хорошо упакован. Всегда прошу продавцов хорошо упаковать товар. Как мы видим, многие идут на это. Очень быстрая доставка. Так вот, я снял наконец-то оболочку данной упаковки. Упаковано хорошо. Внутри у нас мы видим вот такое вот зарядное устройство на 6 как бы подключенных устройств USB. Вот написано Desktop Charger. Так, с английским мне, конечно, плоховато. Как мы видим, еще упаковка у нас в слюде. На оборотной стороне указаны характеристики. То есть здесь у нас по 2 ампера, а здесь тоже по 2 ампера. То есть все каналы у нас по 2 ампера. Вот. Что еще? Тут кнопка Power и лампочка индикации. Так, что еще тут? Больше ничего. Максимальная нагрузка тут написано 12 ампер. 1,5 метра кабель для подключения. И должна быть европейская вилка. Ну, теперь откроем данную упаковку и приступим к осмотру данного девайса поближе. Итак, мы победили упаковочную следу. Сбоку я ее обрезал. Сейчас достанем то, что у нас тут находится. Запечатано, конечно, очень хорошо. Хочется открыть осторожно, не повредив содержимое. Так, как мы видим, внутри европейская вилка. Я продавца и просил, в принципе, с европейской вилкой. Тут еще даже пленка защитная. Пока отложим, что у нас тут внутри. У нас больше нет ничего. Еще раз описание максимальных значений подключаемых устройств. То есть 2 и 1 ампер максимальные. То есть, в принципе, пойдет прекрасно для зарядки планшетов и телефонов с повышенной емкостью батареи. Также, я так думаю, что и повербанки смело можно подключать к данному устройству. Что еще? Как мы видим, здесь у нас пленочка наклеена, есть винты, то есть можем посмотреть, что у нас внутри. Ну, я, конечно же, разберу, и мы посмотрим. Есть небольшие царапины. Странно, да? Здесь пленка наклеена, здесь есть небольшие царапины. Что тут написано? 60 Вт USB Power адаптер. Ну и написано выход 5 вольт равно 12 ампер. Made in China. Так, давайте ради интереса взвесим наше устройство, потому что по весу можно определить качество исполняемых деталей. Было бы интересно посмотреть, сколько оно весит. Как мы видим, вес 144 грамма. Так, ну теперь давайте попробуем подключить какие-нибудь нагрузки к данному устройству. Сейчас я подготовлю девайсы к подключению и уже потом продолжу съемку.
Итак, я вот сделал подключение. Как мы видим, идет зарядка. На телефоне вон горит индикатор заряда. Ток, так, напряжение 4,92. Ток заряда 410 это самое миллиампер. Хотел бы рассказать одну очень интересную особенность. Я как-то уже проводил тест с данным тестером. И был минимальный ток заряда. Мне это очень удивило. Сейчас попробую сделать подключение с разными кабелями. Есть подозрение, что... И, кстати, хочу обратить ваше внимание, что разные кабели почему-то дают разный ток заряда. Сейчас мы в этом убедимся. Я сейчас попробую подключить вот другой кабель. То есть сейчас у нас здесь идет ток заряда 400 миллиампер. Мы сейчас отключим. Отключили. Использовал в этом разъеме. Давайте попробуем для чистоты эксперимента вставить в другой разъем, например, в этот. Что у нас произойдет? Напряжение здесь другое. Ток заряда, как мы видим, уже 330 миллиампер. Ну, давайте вставим еще другой, например, вот в этот. 4,90 напряжение, 500. Даже с чем-то странно, да, хотя написано в каждых. Давайте вытащим, поставим вот в это гнездо. Что мы видим? Напряжение тоже. Ток заряда 440, 400. То есть меняется. Но в принципе совпадает. Ради интереса давайте посмотрим другой кабель, как я уже говорил. Мне почему-то показалось, что это самое кабель очень влияет на заряд, с которым идет зарядка. Сейчас мы делаем подключение. Просто как бы развеять сомнения и посмотреть, может быть я ошибаюсь. Так, напряжение 4,90. Ток заряда вообще минимальный. То есть, как мы видим, кабель и еще раз кабель. То есть может оказаться так, что вы купили кабель, а с ним зарядки вообще нет. Давайте ради интереса попробуем в другом гнезде. Вставляем любое другое гнездо. Напряжение 4,86. Ток заряда вообще 30 миллиампер. То есть, ну вообще минимально. То есть с таким током ваш девайс будет заряжаться очень долго. То есть рекомендую все-таки как проверить, да, все-таки только USB тестером. При наличии вот такого тестера вы можете проверить, ну или визуально, да, то есть видите, что по времени ваше устройство заряжается, ну, очень долго, значит какие-то неполадки с кабелем. То есть ваш кабель влияет на заряд. Сейчас попробуем на данное устройство посадить несколько девайсов. Итак, я считаю данное устройство практичным. То есть вы поехали куда-то в поездку, у вас несколько устройств, девайсов, вы их подключили к данному зарядке, или у вас несколько человек, я думаю, вполне 6 гнезд для зарядки с максимальным током 2 ампера хватит за глаза. Вот. Для чистоты эксперимента сейчас откроем и посмотрим, что же у нас там внутри этого устройства. Вот я отключил от розетки. Сейчас заглянем внутрь. Было бы интересно узнать, что же тут внутри, как схемотехника устроена. Ну вот я разобрал данную плату. Как мы видим, все очень хорошо спаяно. Тут даже присутствует вот предохранитель. Есть остатки
ну, что-то клея или какого-то лака внутри. На самой плате все чисто и аккуратно. С обратной стороны тоже все чисто и аккуратно. Вот. Так что, в принципе, рекомендую данное устройство к покупке. На этом все. Всем удачных покупок. Подписывайтесь на мой канал, задавайте вопросы. До новых встреч.